Здравствуйте, коллеги. Здравствуйте. Мы сегодня рады приветствовать вас в такой студии Института развития образований. И сегодня мы начинаем серию методических мероприятий в области искусства. Крещенский фестиваль мастер-классов традиционно проводится раз в 2 года. И он имеет целую серию различного характера мероприятий. Одно из мероприятий – это презентация методических разработок наших преподавателей. И я сегодня хочу представить Безродную Елену Алексеевну. Она является у нас преподавателем Сыктывкарского гуманитарно-педагогического колледжа имени Ивана Алексеевича Куратова. Она у нас музыкант, и она представляет музыкальное отделение. И сегодня она нам представит разработку пособия, которую она сделала в этом году, да, и, собственно, цель наших мероприятий их презентовать, а ваша задача посмотреть, и если вы заинтересовались, собственно, можно это пособие взять себе на вооружение и вместе с Еленой Алексеевной доработать его до публикации. Прошу, даю слово Елене Алексеевне. Спасибо я большое. ей даю в полной мере слово, а сама я удаляюсь. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Вашему вниманию предлагается контрольно-обучающее пособие «Контрольное задание по музыке». Данная методическая разработка адресована студентам педагогического колледжа, учителям начальных классов, учителям музыки общеобразовательных школ и посвящена проблеме организации деятельностного, творческого подхода к восприятию музыки, обучающимися и в школе, и в колледже. Необходимость создания данного пособия вызвана рассредоточенностью контрольных материалов по разным методическим источникам, необходимостью методического поиска. Содержание контрольных заданий раскрывает понимание сути тематических разделов: музыка как вид искусства, элементы музыкальной грамоты, средства музыкальной выразительности, жанры музыкального искусства, музыкальные инструменты, построение, формы музыки и другие. Проверяются знания основ музыкальной грамоты, характерные особенности средств выразительности, классификация жанров, составы оркестров, виды музыкальных форм, разновидности певческих голосов и многое другое. Особое внимание уделяется таким умениям, как первое умение комментировать высказывания о музыкальном искусстве ученых, поэтов, музыкантов. Например, задание. Великий норвежский композитор Эдвард Григ сказал: слова иногда нуждаются в музыке, но музыка не нуждается ни в чем. Так ли это? Выскажите собственное мнение. Читая высказывания великих людей, мы часто не задумываемся о глубине, о смысле каждого слова. Ведь музыка и слово – это мир чувств, мир эмоций. Каждая интонация в определенный период жизни имеет свой смысл. Поэтому такие задания обучают студентов особому вниманию и отношению к слову. Второе умение – записывать музыкальные звуки на нотном стане, определять длительности нот и пауз. Например, задание. Ноты отличаются по длительности их звучания. Знаком обозначают целую длительность. Напишите, какими знаками обозначают ноту вдвое короче целой, а также 8-ю, 16-ю, четвертную длительности. Найдите недостающие ноты. Вот для выполнения этого задания нужно не только знать музыкальную грамоту, но и уметь решать математические задачки с недостающими длительностями. Получается сложное и интересное задание, развивающее и логику, и творчество музыкальной деятельности. Третье умение – анализировать средства музыкальной выразительности в произведениях. Например, задание. Если бы вы были композиторами, то какими бы звуками и средствами музыкальной выразительности нарисовали бы холод? Да, интересно. Итальянский композитор Антонио Вивальди написал несколько музыкальных картин, которые назвал «Времена года». Не поленитесь, зайдите в кабинет музыки, найдите файл на телефоне, компьютере и послушайте произведение Антонио Вивальди «Зима». Сделайте вывод. Или другое задание.
Эмиль Финкельштейн в книге «Музыка от А до Я» поясняет мелодию следующим образом. Что мы прежде всего видим, когда смотрим на человека? Лицо. Что мы прежде всего слышим, когда слушаем? Мелодию. Мелодия, можно сказать, это лицо музыкального произведения. Вспоминая человека, мы представляем себе лицо. Вспоминая понравившееся произведение, мы пытаемся напеть мелодию. А как вы бы объяснили младшим школьникам суть понятия мелодия? Данное задание сформулировано с помощью ассоциаций, что является важным фактором для развития у будущих учителей креативного, творческого мышления и воображения. Эта мысль подчеркивается и в развитии умения музыкально фантазировать, творчески мыслить. Ведь этому так сложно научиться. Например, задание. Как вы считаете, почему иногда хочется петь одному, а иногда вместе с другими людьми, хором? Выскажите собственное мнение. Или другое задание. В сопровождении каких инструментов народного оркестра исполняют частушки? Напишите их и сочините один куплет частушки. Другое задание. Обратите внимание, слова «бал» и «балет» они родственны. Как вы думаете, что их объединяет? Или рассмотрите нотные записи. Обратите внимание на движение мелодии и расположение нот на нотном стане. Какие словосочетания, отражающие разное движение мелодии, можно составить? Напишите 3 варианта ответа. Рассмотрите репродукции картин художника или Репина. Попробуйте сочинить слова и мелодии, которые могли бы звучать в этих сюжетах. Пятое умение – это классифицировать музыкальные жанры. Например, задание. Вам приходилось слышать и видеть марши? Расскажите о своих впечатлениях и укажите разновидности маршей. Или другое. Как в литературе существует повесть, роман, драма, так и в музыке есть свои крупные жанры. Напишите их названия. Умение классифицировать помогает в жизни лучше ориентироваться в сути предметов, событий, явлений, то есть компетентно проявлять свои способности в окружающем мире. Шестое умение – различать певческие голоса в хоре и музыкальные инструменты в оркестре. Кроме аудиофайлов, звучащих в музыкальной викторине на уроках, предусмотрены и задания тексты. Например, «Летом лес звучит на все голоса, вот высоким голосом птица какая-то проверещала, а другой голос еще выше, совсем песклявый, а кто-то низким голосом ухнул». Удивительно приятный беспорядок в этой лесной разноголосице. Ну а в музыкальной разноголосице царит полный порядок? Да, музыкальные голоса четко различаются по высоте, и у каждого свое название. Запишите название мужских и женских голосов в таблицу. Или другое задание. Музыка создала множество совершенно различных инструментов. И певучую скрипку, и нежную свирель, пронзительную трубу, и хрипловатый фагот, звонкую гармошку и величественный орган. Каждый из инструментов обладает своим собственным, неповторимым тембром, оригинальной формой и удивительной историей создания. Внимательно изучив рисунок, напишите рассказ об изображенных инструментах. Развитие тембрового слуха способствует более полному восприятию музыки. Следующее умение – это определять формы музыкальных произведений. И, например, задание. Напишите название вашего любимого музыкального произведения, укажите форму и объясните, почему вы его выбрали. Задание предусматривает и размышления, и знание музыкальных форм, и аргументацию собственного мнения по данному вопросу. Внешняя простота и внутренняя сложность звучат одновременно в этом задании. Более простые задания можно использовать и на уроках музыки в начальной школе. Например, напишите название данной музыкальной формы и дается 5 своеобразных фигур. Или вот загадка вам, студенты, кто сумеет отгадать, форму музыки назвать. 8-е умение – понимать значение музыкальных терминов.
Например, задание «Какой музыкальный термин в переводе с французского означает «круг»?» Или «Как вы думаете, почему слова и пение, мелодия и мелодия так близки друг к другу? Выскажите собственное мнение». Или, например, это слово означает «вместе». Вместе играть, вместе петь, вместе танцевать. Содружество вокалистов и инструменталистов называется просто одним словом. Ну, конечно, это слово «ансамбль». Понимание студентами значения терминов будет способствовать развитию умения излагать четко, ясно, доступно специальную терминологию детям на уроках музыки в школе. И не только на практике, но и в будущей своей педагогической деятельности. Контрольные измерительные материалы представлены в 25 вариантах. Каждый вариант включает 7 разнообразных заданий. Получается всего 175 заданий. Это большой выбор для практической деятельности учителя. И эти задания могут содержать сведения, связанные с именами композиторов и музыкантов, великих людей, высказавших когда-либо свое отношение к музыке или ее свое впечатление о ней. Например, задание. Йозеф Гайн с 5 лет отличался прекрасным слухом, памятью, чувством ритма. Его звонкий голос приводил всех в восхищение. Когда он вырос, стал композитором, его пригласили руководить капеллой. В его обязанности входило руководство оркестром и певцами. А как вы думаете, а зачем ему нужно было сочинять музыкальное произведение? Выскажите собственное мнение. Также задание содержит и краткий материал курса элементарной теории музыки, включающий основы музыкальной грамоты и характерные особенности средств выразительности. Например, предполагается подписать карточки с определенными словами. Это слова, характеристики средств музыкальной выразительности. Задания могут включать высказывания о музыке для последующего комментирования этого содержания. Ведь очень важно понимать слова великих людей и прокомментировать грамотно и красиво. Например, согласны ли вы со следующим утверждением Гегеля? Музыка есть дух, душа, непосредственно звучащая для самой себя и чувствующая себя удовлетворенной в этом слушании себя. Также задание содержит материалы об истории создания музыкальных инструментов и об истории развития музыкального искусства. Например, задание. Этот инструмент представляет собой стену сверкающих труб. Десятки, даже сотни деревянных оловянных труб и трубочек откликаются на прикосновение рук и ног музыканта к клавишам, потому что у него есть не только ручная, но и ножная клавиатура. Напишите название данного инструмента и к каждой букве получившегося слова придумайте глаголы, имеющие непосредственное отношение к музыке. Задания охватывают и виды музыкального искусства. Например, задание звучит так. Перед вами художественный ряд, состоящий из произведений различных видов искусства. В чем их главная мысль? Напишите, в чем эта идея. Какие качества помогают человеку глубже прочувствовать и понять произведение искусства? Выскажите собственное мнение. Также задания касаются и алгоритмов видов музыкальной деятельности учителя на уроке. Задание, например, на импровизацию. Чтобы грамотно выполнить это задание, необходимо вспомнить алгоритм импровизации на уроке. Например, веселый, звонкий, яркий, добрый, легкий, высокий, быстрый, громкий. Запишите нотами, как это все звучит, не забыв о скрипичном ключе, музыкальном размере, длительности нот, тактовых черточках и динамических оттенках. Фантазируйте, и ваше первое музыкальное сочинение займет достойное место в нотной тетради. Задания затрагивают и музыкальные ситуации, анализ которых необходимо сделать. Например, посмотрите на рисунок и скажите, как вы думаете, что означают слова «музыкант играл на скрипке»?
Легко ли играть на скрипке? Все ли музыканты, умеющие играть на скрипке, становятся великими музыкантами, в руках которых оживают музыкальные инструменты? Выскажите собственное мнение. Также задания заставляют задуматься о нравственных характеристиках личности учителя музыки и его профессиональной деятельности. Например, задание звучит так. Оглянитесь вокруг, посмотрите на название профессий. Учитель – тот, кто учит. Писатель – кто пишет. Режиссер – кто управляет. Актер – кто исполняет. Какую же профессию имеет человек, который, как утверждает латынь, составляет, соединяет и связывает? Вспомните, в музыке можно соединить много всевозможного рода деталей. Это и звуки, созвучия, голоса, инструменты, части, разделы произведений. Напишите название этой профессии и подумайте, как научиться слышать то, что заложено в музыкальном произведении. Выскажите собственное мнение. Также задание предполагает и работу со словарем настроений. Например, вспомните таблицу эмоциональных настроений. Подберите 5 синонимов к слову «нежно». Задание помогает осознать и ситуации художественных открытий. Задание звучит так. Был ли в вашей жизни случай, когда под впечатлением от музыкального произведения вы совершили добрый поступок? Поделитесь собственными впечатлениями. Или как вы думаете, за счет каких длительностей передается разговорная речь учителя музыки? Выскажите собственное мнение и приведите примеры. Задания могут акцентировать и методические приемы организации урока музыки. Например, перед вами портреты 3 выдающихся композиторов – Бетховена, Штрауса и Моцарта. Как вы считаете, может ли музыка нарисовать портрет человека? Выскажите собственное мнение. Какую музыку предполагаете вы услышать в своей будущей профессии? Какие приемы организации урока музыки будут этому способствовать? Вот только некоторые варианты заданий, которые есть в этом пособии. Своеобразие контрольных заданий состоит в том, что они обязательно содержат знания, соотносимые со всеми дидактическими единицами программы. Эта часть контрольных заданий есть и которая не лишена юмора, ведь учитель музыки должен оптимистом быть и веселым человеком. Например, на каком музыкальном инструменте играл гусляр Садко? Или чем внешне отличается оркестровый дирижер от хорового? Костюмом, мимикой, настроением, жестами, словом или наличием в руке дирижерской палочки. Задания носят и интегрированный характер. В них легко прослеживаются межпредметные связи. Содержание заданий перекликается с другими учебными предметами и школы, и колледжа. Контрольные задания обучающего характера уточняют, корректируют, систематизируют, дополняют сведения о терминологическом музыкальном словаре. Современные образовательные технологии предполагают продуктивное воспроизведение знаний. Такие задания мы видим и в этом пособии. Краткие формулировки звучат так. Составь схему, наглядное пособие, модель, сочини ребус, переконструируй формулировку, разработай и проанализируй фрагмент урока, преврати орнамент в мелодию, сочини стихотворение, сказку в форме любого изображения. Передай свои впечатления от услышанной музыки каким-либо рисунком. Запиши ритмический рассказ. Улыбнись минутке теории. Открой красоту и достоинство в образном видении слова. Дорисуй изображенный учителем образ музыкальной формы. Досочини ритмический рисунок. Допиши нотный текст одноголосной мелодии. Составь словосочетание, отражающее волнообразное, скачущее, восходящее или нисходящее движение мелодии. Расшифруй спрятанные в скобках слова. Сочини предложение, выражающее разнообразные чувства музыки и так далее. Контрольные задания учитывают и вариативность программ по музыке.
Таким образом, можно сделать вывод, что содержание контрольных работ выполняет различные функции. Оно обучает, развивает, воспитывает, создает предпосылки для творческого проведения уроков музыки, для профессионального роста учителя музыки и учителя начальных классов. И свое выступление я хочу закончить своим собственным стихотворением. Есть музыка, которая рождает настроение, картина чувства, радость, наслаждение. Она дарует мир, любовь и понимание, глубокого ума и силу знания. Проникновенно очищая душу, тихонько шепчет: научитесь слушать, сердечной теплоты общения, достоинства любого мнения, любовь к большому вдохновению и доброту в учтивом проявлении. Какая музыка волнует ваши представления о правде, вере, благородности, смирении, о нежности и мудрости сознания? Озвучьте ноточкой духовного познания. Большое спасибо вам за внимание и приглашаю совместно для дальнейшей работы всех педагогов, которые слышали Это выступление. Спасибо большое. Я должна поблагодарить Елену Алексеевну за столь интересное сегодня содержательное выступление. Я сидела с удовольствием, слушала. И мне очень нравится, когда учитель, он и артист, и композитор, и дирижер своего выступления. И сегодня Елена Алексеевна замечательно продемонстрировала возможности работы учителя на аудиторию. Спасибо большое. Сегодня первое мероприятие у нас завершается. Вы можете оставить свои комментарии в РМО, то есть в предметной площадке Республиканское методическое объединение предметной области искусства. Также есть группа ВКонтакте, где, собственно, проходит у нас не трансляции, но, по крайней мере, репортажная информация о проводимых мероприятиях. Поэтому можно комментарии оставлять и там. Мы будем рады услышать ваше мнение, ваши советы, ваши рекомендации по продвижению вот этого пособия. И я думаю, что совместными усилиями мы его опубликуем. Да, Елена Алексеевна? Постараемся. Постараемся. Большое спасибо. Следующая трансляция у нас сегодня в 14:20. И мы будем посмотреть мастер-класс рисования